оставим в покое шишечку. Если можно было запахи передавать. Боже мой, какой запах, вы знаете, он зимний, переходящий в лесной, переходящий в весенний. Да, он такой разрешенный, потому что, в принципе, я далеко нахожусь высоко над уровнем моря, поэтому тут больше горный воздух. Ребятушки, красота, да. Пойдем дальше. Раскидись давай, посмотрите. Низенько, ну какое широкое. Да. Смотрите, сколько шишек, похрустим. Кто-то хотел, видимо, да, что-то создать. Прелесть какая. Да. Да, какой-то такой момент, видите, собрали маленькие веточки побольше. Может, и все-таки ребятишки веселились. Ну, очень красиво.